То в Харькове две команды, Атланты, которые нас чудесно поддерживали на трибунах. И мы, мы собрались буквально вот недавно, нам даже года еще нету. По-моему, 7 июля будет ровно год нашей команде. В Харькове был инициатором создания американского футбола наш тренер. Он уже ушел. Кирсанов Юрий Юрьевич. И его друг Артур Мартиросян. У нас три тренировки в неделю в субботу 3 часа, а во вторник и в четверг по 2 часа. Конечно, все доходится побольше тренировок. Желательно там тренировок 5 недель по 2,5 часа. А у нас существует две лиги. Высшая лига и вот первая лига, в которой мы играем. В первой лиге то ли 6, то ли 7 команд, или 5. Я, честно, я не помню. А в высшей лиге играют три киевские команды, Винница, Львов. Очень много команд. Но там уже другой это уровень, это уровень колледжей в Америке.